Я готов принимать участие во всех мероприятиях, которые вы проводите, даже более того для меня вот честь. За последние месяцы я уже шестой или седьмой круглый стол, включая и за пределы Киева, выезжали в Донецк и проводили там круглый стол. Ну, знаете, я, наверное, в отличие от чиновников и многих моих коллег, практик, вот хотелось бы конкретных действий. Есть задача мы все знаем. Озвучивать друг другу, я думаю, что не стоит. Тут за столом находятся люди, которые профессионально к своей работе да, относятся, знают свою работу. Что нужно делать, мы тоже знаем. Почему они нас не слышат? Ну, не хотят, не считаются. Я был, недавно планировал провести мероприятие, акцию перед Кабмином. Ну, некоторые товарищи посоветовали, что не стоит этого делать, потому что подыграем под руку, скажем так, России, да, что вот тут национальное меньшинство выступает с акцией протеста. Но при этом не понимая, что за 23 года вот здесь накопилось куча вопросов этим чиновникам. Почему они себе позволяют игнорировать нас? Наверное, не уважают. А что нужно делать, чтобы не уважали? Они понимают только язык, наверное, все-таки требований. Я в последнее время уже не пишу, прошу вас оказать нам то-то, то-то, что он должен делать по закону. Курды в Украине в основном в своем оказались после развала Советского Союза. Но ну, были и до развала Советского Союза были, но ну, незначительно. Они проживали в основном в Крыму, на юге Украины. Оказались они там э, по, во время русско-турецких войн, во время э, крымских войн. Э, э, тогда, э, они считаются депортированным народом, они были тоже с, э, с, с э, татарами, с остальными э, тоже были депортированы. Э, э, ну, они вот сейчас оказались в, в положении таком, что э, в составе России неопределенность, не знают, что делать, не знают, как, как поступить. Значит, курды проживают в Украине более 14 областей, в том числе и Крым. Это Донецк, Днепропетровск, Луганск, Харьков, Запорожье, Херсон, Николаев, Одесса и на Западной Украине. Киев. Киев, Киевская область, самая большая община это Киев и Киевская область. Их насчитывается в Украине более 25 тысяч курдов. І прийняттям закону України про національним меншинам. І особливо великий поштовх був е, у е, набуття у сприянні лояльності національним меншинам до новонароджених держави, особливо велику роль зіграла Декларація прав національності 91-го року. І, е, я повинен ну, сказати, що за перший, за другий ну, а я сказав би етапом консолідації, яка, тяне, яка триває десь приблизно, приблизно десь до го року до прийняття Конституції. І скажу, і можу вам про цей етап доповісти, що наша спільнота за цей період, ці два періоди, досягла дуже багато. там таких речей, які, можливо, навіть є звичайними у європейському контексті. Говорячи свої традиції, ми маємо таку. Програму, що ми маємо вчитись і свої рідні мови і знати українську мову, російську мову, українську основу як державну. Да. Ну, да? Об'єднати зусилля для вісічі для вісічі зазіханням на незалежність України, її суверенітет і територіальну цілісність. Об'єднати зусилля для об'єднати зусилля.